опять метель. Какого фига, ведь уже апрель. 27 апреля. Вот так вот зима подкидывает сюрпризы. Навалило снега. Как там у классика. Зима недаром злится, прошла ее пора. Весна в окно стучится и гонится двора. Ну вот не хочет зима сдаваться. Вот навалило снега столько. Гуляем с Арчиком. Гулять не хочет. Я тоже не хочу, а надо. В лесу никого. Дураков нету. Одни мы только одни. Конечно, необычно, красиво, но что-то как-то вот уже тепла хочется, не снега. Заодно камеру попробуем. Арчи, пойди. По-быстрому сейчас дела сделаем и домой пойдем. Арчи не любит гулять, когда на голову что-то льется. Собаки вообще не любят. Не должны гулять. Ой, какая красота-то. Ой, красота. Ногам мерзко и противно. Хлюпает. Ой, блин. Влажность очень большая. Здесь еще сниму. Здесь очень красиво на восковольке. Красиво так смотрится. Распустившиеся листики и в снегу. Как бы не померзли. Красиво это, конечно, все, конечно. Нет, Арч, не пойдем туда. Лишь бы не поморозило. Только все спустилось. Сейчас где-нибудь по боковой дорожке уйду домой. Арчи еле ползет, но не хочет он гулять. Под лапами хлюпает. Трясется постоянно. На холку капает все. Не прогулка. Свои дела сделали и все нормально. Можно идти домой. Как говорится, не до жира. — 27 апреля. Обалдеть. Где дорожка-то? Че, прошел уже? Ач, куда тебя все тянет? Не пойду я туда, не хочу. А, травку пожрать. Ну, пожри.